Всем привет, дорогие друзья! Приходят родители, продолжают приходить и спрашивать про скрип зубами во сне. Сейчас не говорим про дневной скрип, а именно во сне. На что первое обратить внимание? Если у ребенка неврология. Если нету, то это уже хорошо, да, и с этим работать можно. И обязательно нужно, потому что если не убирать, да, то вот этим напряжением, несмотря на то, что молочные зубы, да, у детей там 4, 5, 6 лет, вот, они все равно испытывают нагрузку, стираются раньше, быстрее, да, а если уж коренные пошли там 7-8 лет, то это вообще в таком раннем возрасте не полезно. Ну и плюс еще идет нагрузка на височно-нижний челюстной сустав, как я уже сказал, да, и это такой достаточно сложный, его, знаете как, с ним очень сложно работать и поправлять, если там что-то заболит. Вот. Поэтому начинаем работать с шеей, с суставом челюстным, и будет все очень хорошо.